Как с помощью подоконников сделать квартиру визуально красивее и дороже. Люди вообще даже не думают о подоконниках, думают, ну подоконник есть и есть. А пластмассовые, они некрасиво смотрятся, дешевые обычно, особенно если они какие-то желтые. Ставьте дерево или каменные подоконники. Таким образом квартира будет смотреться намного дороже, красивее. Подоконники такие намного практичнее и удобнее. Берите на заметку. Подписывайтесь на наш канал. Здесь много фишек про ремонт.